Всем привет, друзья, на канале Братца Брата. И сегодня мы будем делать животные в капсулах. Да, у нас сегодня такие вот капсулы. Максик, покажи-ка. Мы вот купили такую новиночку. Там есть 12 животных. Их нужно тоже, как орбис, сложить в водичку. И они превращаются вот в такие вот животные. Все эти такие. Будем пробовать? Да. Ну давайте, открывайте. Давай, что такое? Давай. Открывай, получится у тебя или Никита поможет? Давай помогу. Ты сам? Не выйдет, нет? Давай, Никитка. А ну пробуй. Может тебе помочь? Помоги. Давай. Я. Давай. Можешь? Максим, может тебе помочь? Да. Да, Помоги. давай. Так. Давайте так, не спеши, Максик. Берем по очереди по одной таблеточке, такой капсулки. Выбирай какую и бросай в водичку. Еще. Давайте. Уходит? Так, все. Все забросали? А ну-ка помешаем его. Тепленькое? Да, и теперь будем ждать, когда оно вырастет или что-то поменяется. Ждем? Да. Вот у нас уже такое получается. Уже прошло чуть-чуть времени, они уже чуть-чуть подросли. Да? Вы уже узнаете там животных? Да, это и лошадка. А ну-ка, давай-ка посмотрим, что там у нас. Вот. Это лошадка, да. Похожий, правда. Это зайчик. Где там зайчик? Вот. Нет, там еще не зайчик, положи. Положи, пускай он еще вырастет. Это еще непонятно что. Да, там еще некоторые Это непонятные. зайчик. Это? Да, зайчик. О, Максим Это уже мой зайчик. зайчик. Да, твой зайчик будет. А вот корова, наверное. Не знаю, положи еще. Пускай порастет немножко, вырастет. Мы щас О, еще лошадка. Да. Классная? А это еще что? Непонятно. Так, давайте тогда будем выбирать. Каждый по животному возьмет. И будет угадывать. Зайчик. Бери зайчика, ложи на покрывальце. Ложи. Лошадка у меня. Так, у Никиты вот такая вот лошадка. Вот такой А у баранчик. Максимчика покажи своего зайчика. Дай-ка глянем. Ну еще баранчик есть такой. Так, это какая-то, да, козочка. А это еще что? Непонятно. Подожди, Максим выбирает следующее еще Это, животное. наверное, бабочка или что? Максим, бери себе. О, зайчика, блядь. Еще одного зайчика себе взял? Да. Давай. А у Покажем меня зайчика. кто-то непонятный. А ну-ка, давай-ка глянем. Это тоже какая-то О, еще лошадка. бабочка. Давай, А у Максим. меня уточка такая. Такой-то петушок у тебя, да? А у меня уточка. Да, у тебя уточка. Только Ложи нос. себе. О, Максик, ты себе ложи. ой, еще маленький. Косичек попался. Не, это коровка. Кока. Коровка, давай так будем. А это какая-то овечка. О, это овечка. Я понял уже. Это коза. Давай. Какой-то бычок. Ага, зайчик. Бычок. зайчик. Это ослик. Потому что вот здесь вот лошадка есть. Не, Это, а наверное, я ослик. его нашел. Я нашел. Мама, я же его нашел. Максим, ты себе другое бери что-то. Вот и еще. что. И вот зайчик. Посмотри, сколько зайчиков. Вот и что. Нет. Давай, бери. Да это зайчик. Это уточка. А, да. Такая вот уточка. Так, Никита, ты что-то себе больше уже набрал, чем Максим.
Максим, бери себе еще. Что тут тоже? Смотри, какой. Ноха. Это поросенок. Да? Мой поросенок. Бери себе поросенка. А уточка тебе надо? Да. Да? Давай, бери. У меня корова. Бери. О, Еще зайчик. у меня уточка. И еще красная. О, Так, все, разобрали себе? кстати, водичка Да. только осталась. Ставим водичку. Теперь у нас есть еще. Что это такое? Арбизы. Арбизы. Будем арбизами их кормить. Да? Да. Покормим? Да. Вот такие вот мы нашли классные животные. Эй, стой. Там Максим. Ты каждому животному бери по одному шарику. Максик, бери по одному шарику, каждому животному ложи. Вот. Можно Зелёный. подбирать им цвет, да. Вот. Уточке красной нужен красный шарик. Да, зайчику синий. Так вот, молодец. А ты подбираешь, Никитка? Тоже подбираешь? Синий. Вот у нас много синих. Это зеленый. Да. Кто у тебя зеленый? Бери сразу себе животное. Ложи зеленый. Это синий. Синенький ложи к синенькой вот лошадке. Ослик такой синий. Чем мой? Это желтый. Чем? Вот, смотри, выбирай. Где твои цвета? Вот. Вот зеленый. Вот ЧП. Вот ЧП. Вот ЧП. Вот ЧП. Корова. ЧП. Шачек. Это синенький. Если у тебя вот есть Мамочки. красненький, его же можно положить красненькой лошадке. И зеленый, зеленой Очень. уточки. Тут, наверное, не оранжевый. Как это не оранжевый? Молодец, Максим быстрее сложил, чем ты. Видел? Тут нема фиолетовых. Есть там все цвета. А Вот такой. это синий. Он такой голубой похожий, да. Максим, у тебя всем еды хватило? Да. Да? Молодец! Вышло такое? А это еще уточнение мамы. Такие классные. Да. Мама, это уточнение не хватает. Уточки, бери. Вот. Ну все. Да, тянут много обычно. Ты всем взял, Никита? Вот синий. Мама, обычный. Нету. А где они? Вот, Водичку положил? да. Давай положим. Ой, тут еще один животный поставили. Это Максим уже ложит. Давайте их ложите в воду. Потому что еще будет позже. Бросай, пускай купаются. Они любят водичку? Они в них вырастают. Да. Вот коза вообще самая больше выросла. Ну, шарики тоже собирай. Бассейн для них сделали, да? Ну что ж, ребята, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк. А если не понравилось, то дизлайк. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока, друзья! Пока-пока, Максик!